Была на кулинарном мастер-классе и не могла не выложить видео. Очень уж красиво все это получилось. Вообще тема интересная. В ближайшее время буду пробовать повторять рецепты. Покажу, что у меня из этого выйдет. Мой личный топ — это пирожные Павлова, эскимо чизкейк, суфле птичье молоко в какао. Моя личная любовь. Думаю, это я повторю в первую очередь. А какой у тебя любимый десерт? Пиши в комментариях.